Сегодня в нашем выпуске у нас нет спичек. Мы купили вот такой китайский гаджет. Называется на eBay, в общем, за 30 рублей. Попробуем с помощью этой штуки разжечь огонь. Саш, мне, короче, нашли одну. Для этого понадобится русская туалетная бумага. Ладно. Попки на радость. Немного стараний. Пробуем. Ты хочешь на YouTube положишься? Ты неправильно делаешь. Да, я сделаю. Руки. Банку не положили. Дай сюда. Вот такая. Руки. Горим. Опаньки! С помощью вот этой штуки. И вот примерно вот так. Потом И такой-то матери. закладываем Мы буквально всякую лабуду в костер. мы смогли выжить в тайге. А самое главное, туалетная бумага. Смысл рекламы в чем? Берите всегда с собой туалетную бумагу. Мало ли просретесь. Туалетная бумага, она вывозит. Шишка forever. Засняли.